Давай тоді про цей нюанс а, і про те, що власне кажучи, ми зараз спостерігаємо і очікуємо. да? тому, mm -hmm. що відбулася зустріч жиді, mm -hmm. я нагадаю нашим глядачам. Там українська делегація до речі компромісно, я хочу відмітити, пішла на погодження mm -hmm. а, тему пов'язану з перемир'ям. Що ми на ceasefire, да англійською, це так називається, тобто зупинка вогню. Що ми готові не лише на зупинку на а, морі і в повітрі, але і на Суходолі теж. Да? Mm -hmm. Mm -hmm. А, і потім ці а, меседжі передали в Кремль в Росію, і от тут вже почалася така якась історія, щось там Кремль висуває а, нюанси да, свої. Тобто, із того, що ми чули вчора, а, заяв, заявляв очільник Кремля, вони хочуть, а, щоб США і Захід припинив нам поставки військові, mm -hmm. і плюс а, була зупинена мобілізаційний процес. Mm -hmm. да? Як ти оцінюєш взагалі, от подальшу ну і Вітков там скільки ененна кількість годин зустрічався з Путіним, спілкувався з ним і навіть чекав його? Я там читав різну інформацію. Mm -hmm. Як ти думаєш, е як закінчиться ця історія? Тобто, Кремль погодиться, не погодиться? Ну тобто, це було не погодження, mm -hmm. е оці нюанси? Чи е можливо Вашингтон знав і наперед, і тепер, наприклад, буде на нас більше тиснути? От по з приводу того, що сказав Кремль, як ти в цілому цю цю історію оцінюєш? Дивісь, ну спочатку потрібно сказати, що це стосується Російської Федерації. Я знаю, що дивиться з нас з Росії. Я пропоную, щоб я дав відповідь на російську мову. Так, так да, от буду вдячний. Також і з Грузії наші глядачі. Зараз але от Божана дуже цікаво написала коментар, а при цих домовленостях їй в роті нічого не буде заважати говорити. Боже, дякую, дякую, дякую. Так скажемо в Ну Дивись, давай почнемо з того, що що сьогодні відбувається і який ми маємо результат після зустрічі нашої делегації, що мені дуже подобається. В этой истории это то, что наша делегация показала свой профессионализм и смогла урегулировать отношения с командой Трампа. Ну давай говорить честно. Размова, разговор длился шесть с половиной часов. На этом, на этой встрече об, обговаривались все наши внутренние вопросы. Это вопросы стратегии, экономические вопросы, вопросы которые волнуют очень сильно украинские народы, там реформы, какие будут проходить. Даже а, на эти такие пытания а, там да, То есть а, это очень была важная встреча. Второй, а, мы знаем, какие на, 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 на чем закончились а, переговоры в, в Белом Доме и то, что наша делегация смогла, так скажем, перезагрузить, перезагрузить и так, наверное, правильно скажу слово, разрядить обстановку и сесть все равно и начать переговоры, это, я считаю, огромный плюс. Дальше третий ключевой момент ⁇ это инвестиции, которые сегодня мы ожидаем, также 15 миллиардов долларов, которые у нас обещано и уже проголосовано, и это было при Байдене, что эти деньги мы получим, это, я считаю, что огромная победа, перемога наших, наших переговорщиков. переговорщиков. Также хочу сказать, обратить ваше внимание на то, что после переговоров нам начали опять давать секретные, так скажем, разведданные. Я считаю, что это тоже огромный для нас плюс. И военную помощь. И военная помощь восстановилась, и она поехала. И я думаю, что это тоже очень так скажем, в копилочку наших переговорной группы. Дальше, что могу сказать? Дальше начались переговоры о финансировании в нашей страной. Как мы будем финансироваться? И тут переговоры о том, что каждый год в течение пяти лет Америка будет финансировать 15 миллиардов долларов. То есть, если в течение пяти лет это будет 75 миллиардов долларов. Так уж где-то в районе 15-20 миллиардов будет финансировать Евросоюз. То есть в общей сложности мы имеем от э, США где-то за 5 лет 75 uh -huh. миллиардов и от также Европы 75-90 до 100 миллиардов долларов. То есть в самокупности мы имеем 150-180 миллиардов долларов за 5 лет инвестиций в нашей стране. Плюс мы в эти 150-180 миллиардов и можем додать 300 миллиардов замороженных российских активов, которые также сегодня ведутся, и мы получили первый транш по, так скажем, по этой справе, по, ну, по этому вопросу. И это, я считаю, огромный плюс, друзья. Если мы получим эти деньги, про которых я сегодня сказал, 300 миллиардов плюс 150-180 миллиардов за 5 лет, это будет... Можна сказати, що 80% наших проблемних вопросов будуть решены. Я вважаю, це огромный плюс і огромное продвижение нашої делегации. Не, ну, ну ти, до речі, говориш дуже цікаву інформацію, тому що, я тобі хочу сказати, чомусь про це взагалі не говорили, що там обговорювалася економічна складова. Я, я вот да. Теперь я хочу рассказать. Также был речь о том, как можем мы. Самый главный вопрос – это вопрос, касается, что может дальше по линии ограничения, на, на линии фронта, как мы будем расходиться, так скажем с нашими географическими целями. Но ну, скажу вам честно, ну, очень мало информации. Мы знаем о том, что было официальное заявление, что вся информация не может быть опубликована, и она будет засекречена, и через, только через несколько, может быть, десятилетий его рассекретят. О чем там шли переговоры? Потому что ну, многого мы не знаем. Но хочу обратить ваше внимание на то, что, то, что я имею там небольшое, так скажем, информацию ведется разговор о, так скажем, два модели развития событий. Первая модель развития событий, что мы выходим из Курской области, значит разговор идет о Запорожской атомной станции, что бы управляли мы этой станции, и они выходят с Харьковской области полностью и остается за ними железнодорожный коридор второй вариант что они уходят полностью с Херсона, полностью с Запорожья и единственное то, что проходит возле Минтопола про железнодорожный коридор, который я говорю, они построили она не будет выкрустовываться, использоваться для войсковых а будет использоваться только для гражданских по земле это второй вариант развития события Какое из них будет утверждено, я пока сказать не могу. Но то, что сегодня наши переговорщики делают все для того, чтобы как можно больше, так скажем, продавить наши интересы, это факт. Теперь, что касается, что происходило, в, что мне понравилось, что происходило в в Кремле это представительно приехал э, утков приехал в в Кремль это представитель Трампа, который занимается делами урегулирования, урегулирования войны между Россией и Украиной и ну вообще да. формально на Ближнем Востоке, но по сути ну, занимается ну, сейчас, да, ну, сейчас да, да, по определению его его так, так, так. да и значит, он приехал, и что мне понравилось больше всего, это что его заставили ждать 6 часов в предбаннике, чтобы он попал а, в, а, до а, этого плета, ну, вы поняли. А анализы хочешь на измусл Да. А, значит, <laughs> э, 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 ну, у него был очень важный гость, э, а -а -а. У с, э, с Белоруссии, и он не мог, у него не было времени. Но ну, когда Трамп заявил о том, что они будут вводить серьезные санкции и будут давать серьезную зброю, потом как-то быстро нашлось время для этого человека, потому что это, хотели встречу перенести на сегодня. Вот. Ну, он, в общем, вчера принял. Опять могу сказать, что разговор, о чем был, он засекречен. И этот, эту информацию сейчас повезли, так скажем, то, что они проговорили, к встрече было с Ушаковым, повезли к Трампу. Ну, посмотрим сейчас, что проинформирует Трамп. Вы помните, дорогие друзья, я говорил, как может очень усилиться наша поддержка. Я рассчитываю очень сильно, что я уверен, что ПВО э, э, будет стараться за э, обмануть э, Трампа. И вот на этой почве, я это уже предсказывал, я думаю, что мы можем очень много сильно отыграться. Что теперь говорит заявление Хунла э, из Кремля? Мы видели кадры э, ну, 140, ну, может быть, 120 миллионов Дебилом продали еще. Якобы туда приезжал Путин в Курскую область. Мы видели его в какой-то дешевой форме. Вообще не похожий на Гуйла на Чува, который приехал там, начал раздавать какие-то команды. Потом мы видели его на второй день совершенно другой человек в Кремле, вообще не похожий на того, который был. Начал давать пресс-конференцию, потому что была встреча с, с, с седьмой раз избран сам себе э, с Лукашенко, и он начал рассказывать о том, что да, мы готовы идти на переговоры, мы на перемирие 30 У американцев да, плана нет. Да, там у нас 30-дневные перемир... Но ну, есть нюанс. Вот у нас есть э, первое, там, типа, что вы не поставляете сброю, но мы поставляем себе, себе мы подвозим. Вот. Вы не мобилизуете людей, а мы мобилизуем людей. Да, а потом просто возьмут и, знаешь, э, начнут там новое наступление. Вот. Ну, в общем, он выдвинул бредовые, я считаю, какие-то ультиматумы. Я думаю, что это тоже в копилочку э, э, в нашу сторону, потому что я думаю, что Трамп не дурак. Он понимает прекрасно, э, к чему это может привести и что э, э, ну, до сих пор считает, что он такой серьезный, э, такой тертый калач который может сделать многоходовочку и, типа, обмануть Трампа. Ну, я думаю, что мы в ближайшее время это увидим. Я почему-то считаю, что так не будет, и все переиграется в нашу сторону. Что... То, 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 я ты добавлю буквально да. еще угу. парочку. Что бы еще хотел бы сказать, это э, сегодня наши усилия, наши... Министерство иностранных дел усиленно работает, и мы знаем, что Британия, Турция пытаются договориться, чтобы мы получили эти 15 миллиардов, и также расположение на нашей территории, если вы помните, миротворцев. Миротворцы наши настаивают, чтобы это было обязательно только европейские, Ло в Кремле настаивают, чтобы это были люди с но ну, что меня радует больше всего, я хочу сказать, что очень сильно поменялась риторика Синдзимпина по отношению к России. Хочу вам сказать, что э, э, буквально э, в прошлом году, в 2024 году, они купили 108 миллионов тонн нефти и 8,5 миллионов тонн сжиженного газа. И, и сегодня китайцы понимают, что нужно сокращать а, покупку а, ресурсов, энергоресурсов в России хотя бы на 40-50%. Если Синьцзиньпин а, озвучит такие условия этому чмо, который сидит в Кремле, я вас уверяю, что они покинут очень быстро и Запорожье, и Херсон и плод там до Крыма точно никто не будет даже перечить. Поэтому, друзья, ну сегодня можем сказать, что мы можем только пока наблюдать, получать информацию, анализировать, пока не все понятно. Но хочу сказать, что если Трамп действительно поймет, что с... чмо в Кремле невозможно договориться и начнет усиливать нашу страну, я официально сделаю то, что я пообещал. Я официально извинюсь перед Трампом и поменяю об, о нем мнение. Но пока я не могу это сделать, потому как я не вижу четкую картину. А вот э, Алекс пишет. Дональд Трамп, я очень хорошо поговорил с Путиным, Белый Дональд Трамп еще не говорил с Путиным. Я б сказав, що нам випав жити в епоху старих ми, ми, і, і, і. Ну тобто, що один одне, одне е, Алекс пише суперечить іншому, да? Тобто, ми чуємо заяви від Трампа, що ну типу, поговорив чи то Вітков поговорив, mm -hmm. але е, щось ми все ж таки знаємо е, про це. Тобто, ось Трамп е, наговорив нам, нібито. Нібито в Курській області а, там якась а, велика кількість наших військових, чи то вона потрапила в російський полон, чи може потрапити, і що буцім то він про це говорить. От ти чув, мабуть, да, ці mm -hmm. його останні заяви а, Генштабу. А oh, ти маєш наужи Куло? Ні, це а, Трамп сказав. Ні, Ну там сказав чому. А потом начал это комментировать я так понял, разведка передала, что якобы это так. Трамп, это, да, да. А, Трамп, наш, наш штаб говорит, что это не да, так да, и да, не відповідає... это Это чисто, это чисто поднятие, так скажем, э, позиции, усиливание своей позиции. Он рассказывает о том, что все, мы давим по всему фронту, у нас все четко. Это чему рассказывает и разведданный не разведание, а ФСБ передает эти данные, мы с вами знаем, 4% вот передает и это трацируется а, а, от Трампа. А, ну смотрите, ну, ситуация в Курской области, то, что мне, я созваниваюсь и мои ребята там, они говорят, что сложное, но хочу вам сказать, что а, по другим направлениям, но ну, они просели, нигде у них нет продвижения. И, и, поверьте мне, что готовится серьезные сюрпризы для них. Поэтому могу только сказать вам, что не все так, не все так как рассказывать этот чмо, прищивая с Кремля. Поэтому сейчас самое главное удержать наши позиции и чтобы переговоры шли так, как хотим мы. Сегодня давайте говорить честно, есть разговоры о каких-то уступках, уже все начинают рассказывать, что все, мы все сдаем. Нет, это речь идет об уступках, что мы не можем сегодня говорить о границе 91 года. Если даже мы каким-то образом уступаем Донецкую и Луганскую область, не признаем ни в коем случае, потом ведем дипломатические переговоры, и также это касается и Крыма, я считаю, что это уступки с нашей стороны. Речь, что речь идет о Об этих уступках. Поэтому, но... От Алекс э, пише: до речі, військові аналітики говорять, що якраз зараз ми фронт стабілізували, крім Курська. Да, а, так. так, так, так. А, Георгій, а я тоді хотів -то вас питати, а от заява Рюте а, да? а, генсека НАТО, угу. а, яку він сьогодні сказав, що ну, він говорив з Трампом, і питання з НАТО закрите. А, як ти оцінюєш це? Тобто воно реально закрите? Ну, якщо Рюте говорить, генсек НАТО. Ну, дивись, ну я хочу сказати, що я дуже гарно ставлюсь до сьогоднішнього генсека НАТО. Він дійсно дуже багато що зробив для України. Так. Друзі, хочу вам нагадати. Він був прем'єр-міністром Нідерландів, коли Нідерланди не хотіли, щоб ми отримали безвіз, і він так непогано кач... Качнув ситуацію в Нідерландах, і він я його дуже поважаю. Дивісь, ну багато чого ми не знаємо. Про що було домовленості? Те, що я читав, Трамп вимагає підняти відсотки ВВП до 4-5 відсоток від ВВП Європи. Тобто у всіх країнах, які да, входять в да, НАТО. Да. Тому зараз від, від, йдуть переговори. Я не можу сьогодні сказати, що Значить, що з НАТО все. Ну послухайте. Ну Ну нібито щодо України, що питання вступу України в НАТО, воно вже не розглядається. Ну принаймні Рюти таке сказав. А, а дивіться, нібито спокликаючись на Трампа. Ну послухайте, ну по перше, хочу друзі нагадати, що Трамп буде президентом 5 років. Ну давайте, ну давайте 4. говорити відвер... відверто. Я Є... а чотири відбачається, якщо він і ще там то буде. Тому друзі, ну давайте знімемо окуляри, і Це. Розовий. І подивимось, 26-му році будуть вибори в Конгрес. І хочу сказати, що це настільки важливий, настільки важлива подія, що я вважаю, що вибори в Конгресі і в Сенат набагато, так скажімо, важливі, ніж президент. Тому що вони вирішують, президент підписується дуже добре, але якщо там прийдуть демократи і зроблять імпічмент Трампу, то він не зможе навіть два роки там бути президентом. Тому давайте не драматизувати да, да, і не писати якісь там пости, я бачив такі, там якісь страшні там все. От, Алекс пише, Рюти свідомо підіграв Трампу, але він багато робить, щоб США збільшило на військову допомогу. Ну, але дуже цікаво теж було, знаєш, я спостерігав, коли Рюте зустрічався з Трампом, і Трамп почав говорити про те, що він збирається анексувати Герландію. Рюти просто посміхався, сидів і нічого не казав. А що він буде говорити, коли ти? Спілкуєшся з хворією людиною. Ну що ти може? <смір> я, я думаю, що а, вони всі вивчали досвід нашого президента, знаєш, який, а, коли ти пам'ятаєш, да, в білому дому тоді почав а, говорити Трампу та що ви говорите. Ну, ми пам'ятаємо цю всю <смір> історію. Я думаю, арюти тому просто, просто посміхався. Знаєш, сидів, <смір> <смір> а Трамп розповідав те, що він там вважав за потрібне. <смір> так добре. Добре, тоді е, спостерігаємо, я так розумію, е, за ситуацію, що буде далі робити Росія, але наскільки ми знаємо, на наступний тиждень навіть були вже заплановані нібито вже технічні консультації щодо е, власне кажучи, сісфаєр, да, тобто зупинки вогню. Угу. Побачимо, чи, власне кажучи, вони відбудуться. Дивіться, що можу сказати, єдине, що наша країна, наша делегація чітко показала, що ми готові до перемірі. Але на жаль, від наших географічних сусідів бачимо інший підхід. Вони вважають, що вони готові захопити нашу країну, зруйнувати і захопити. Тому у нас різні, так скажімо, бачення, розумієте? От. І вони ж цього бачать е, наші е, союзники США. Вони ж бачать, що ми готові домовлятися, ми готові запинятися, але Росія не готова. Ну, ви ж бачили, що е, грустний лошадь, що він говорив, нафіг я сюди приїхав. Да, ну, ну, Оце рівень міністра іностранних е, справ е, узких.